Чтобы развести костер с помощью огнива, я в лесу нашла кусок коры, это мне послужит упором, бересту, чтобы занялся огонь, и хворост потом подбрасывать. Огниво располагаем с стертой стороной кверху, полегче будет разводить. И начинаем. Так, занялся и сразу потух. После дождя еще не высохло. Береста мы продолжаем. Не получилось. Так. О, здорово. Главное, чтобы не потухло. Гори, ясно, чтобы не погасло. Продолжаем подпитывать хворост. Сырой еще после дождя. Ну все, я думаю, не потухнет. Все, побежала за сосисками.